Привет, дружище! В данном ролике я покажу тебе, как правильно установить практически любой мод. Также на примере рассмотрим, как решить ошибки, с которыми ты уже либо сталкивался, либо неизбежно столкнешься. Садись поудобней, а мы начинаем. Для начала давай разберемся с базой, то есть что тебе нужно иметь в своем арсенале для успешной работы желаемых модов. Переходим на сайт menu.ru. В меню сайта выбираем раздел «Справочник». Данный раздел был создан специально для моих подписчиков. Здесь наглядно показано, что и в какой последовательности нужно устанавливать. Нюансы есть, и эти нюансы мы сейчас разберем на примере. Но для начала давай скачаем все, что нам необходимо. Отлично, теперь откроем папку с загрузками. Здесь мы видим все наши файлы. Начнем установку. Первым делом установим WinRAR. Здесь установка самая обычная. Жмем установить. На данном этапе советую проставить все галочки. Жмем ОК. Готово. Чтобы нас ничего не отвлекало, сразу удаляем то, что уже установили. Далее установим OpenIV. Вытянем установщик на рабочий стол. Сам архив также удаляем. Запускаем установщик. Так как это основная программа для установки модов, разрешаем программе создать ярлык на рабочем столе для нашего удобства. Программа установлена. Установщик также отправляется в корзину. Запускаем OpenIV. Выбираем нашу любимую GTA 5 на платформе Windows. Теперь программа просит указать папку с игрой. Чтобы долго не искать папку, я открываю корневой каталог через Steam. Здесь копируем адрес нашей игры. Возвращаемся в OpenIV. И смело жмем кнопку «Обзор». В данном окне вставляем путь нашей игры в адресную строку и жмем Enter. Мы сразу попадаем в папку с игрой. Смело жмем кнопку «Выбор папки». OpenIV успешно распознал нашу игру. Можем продолжить установку. Если вы боитесь испортить игру, то можете сделать копию чистой игры до начала установки модов. Отлично, OpenIV полностью готов к работе. Здесь мы видим множество файлов. Не стоит пугаться, в настоящее время они нас не интересуют. Для того, чтобы мы могли вносить изменения, нам необходимо перейти в режим редактирования. Смело прожимаем соответствующую кнопку. Соглашаемся. Так как мы впервые запустили OpenIV, программа предлагает нам установить свои скрипты в папку с игрой для корректной работы. Переходим в ASI Manager. В данном окне без сомнения устанавливаем все три скрипта. Обрати внимание, в общей папке у нас появилась папка Mods. Однако на данный момент она пустая. На данном этапе можно было бы закончить ролик, бежать скачивать моды с автоустановщиком и смело устанавливать. И отчасти ваши моды, быть может, даже и работали бы. Но это не точно, поэтому не спешим и идем далее. Давай заполним папку Mods необходимыми файлами. Делать мы это будем в полуавтоматическом режиме. Переходим в папку Update. Далее открываем архив update.rpf. OpenIV понимает, что мы лезем своими ручонками в оригинальные игровые файлы, а потому предлагает скопировать данный архив в папку Mods. Без колебания жмем кнопку «Копировать в папку Mods». Обрати внимание, мы автоматически сразу же попадаем в папку Mods вместе с файлами. Давай вернемся в главную папку игры и теперь займемся установкой вспомогательных скриптов.
Попутно я решил установить тренер меню. Если тебе не нужен тренер, ты просто пропускаешь данный момент и переходишь сразу к установке вспомогательных скриптов. Очень много людей не понимают, где находится главный каталог игры. Главный каталог игры – это место, где у вас находится непосредственно сам исполняемый файл для запуска игры, то есть GTA 5. Переносим сюда наш тренер. Архив можем закрыть. Также удаляем архив с тренером, больше он нам не понадобится. Теперь устанавливаем вспомогательные скрипты. Heap Adjuster закидываем в папку с игрой. Pack File Limit Adjuster закидываем также в папку с игрой. Script HUD 5. Выделяем все файлы, кроме тренера. И также перекидываем в папку с игрой. Даем согласие на замену файлов. Закрываем архив. Удаляем скрипты, которые успешно уже установили. В нашей папке остался последний архив. Его мы пока не трогаем. Данный архив нужен будет нам для работы более тяжелых модов. Давай все лишнее скроем и проверим работу нашего тренера. Запускаем игру. Выбираем одиночный режим Legacy. Прожимаем F8 для активации тренера. Повторно жмем F8 для открытия самого меню. Как мы видим, все запускается и более того, работает без ошибок и вылетов. Не будем терять время и продолжим. Давай рассмотрим более тяжелый мод. В качестве примера я взял мод на графику NVE. Мод весьма популярен и очень много людей сталкиваются с проблемами вылета после его установки. Давай разберемся, на что стоит обратить свое внимание. Для начала просто установим сам мод. Мод у нас устанавливается в автоматическом режиме, а потому перекидываем установщик в окно OpenIV. Вот на этом моменте давай сразу рассмотрим частую ошибку. Перед нами открыто окно с выбором, куда мы хотим установить наш мод. Есть два варианта: установить в папку Mods, установить в папку игры. Запомни раз и навсегда. Если у вас есть выбор, куда установить мод, мы обязательно выбираем папку Mods. Устанавливать в папку игры моды нельзя. Есть установщики, которые дают выбрать только папку с игрой. Но это крайне редкие случаи, и как правило в таких установщиках скрипты, те самые скрипты, которые мы заранее закинули в папку с игрой. Продолжаем установку. Аналогично проделаем и с остальными установщиками. Количество установщиков может быть разным, все зависит от тяжести мода. Где-то это один файл, а где-то 10, 15 и более встречается. Отлично, мод мы установили. Однако к данному моду прилагаются еще различные дополнения. Одно из этих дополнений я установлю для себя. Дополнение удаления мелкого мусора с карты. Устанавливается так же, как и основной мод. С установкой мы закончили. Теперь обратим внимание, крайне важный момент. После того, как мы установили мод, мы возвращаемся к нашему последнему архиву. Архив содержит файлы GameConfig. Данный игровой скрипт мы всегда устанавливаем уже после установки мода. Даже если вы через день, неделю или месяц решите установить какой-либо еще мод, вы опять же возвращаетесь к данному шагу и вновь закидываете данный файл в игру. Иначе в лучшем случае у вас будет вылетать игра, ну а в худшем игра даже не запустится. Открываем архив. Выбираем папку с актуальными конфигами. Здесь выбираем для прочих модов. В этом списке есть множество конфигов, которые увеличивают, к примеру, NPC на карте, транспорт и прочее. Если у вас мощный компьютер, то вы можете поэкспериментировать и выбрать для себя что-то подходящее. Но для проверки я рекомендую ставить самый легкий конфиг. Выбираем его. Для удобства перетаскиваем файл на рабочий стол.
Теперь перейдем в директорию, куда нам нужно закинуть данный файл. Путь до нужной папки у вас на экране. Находим данный файлик в нашей папке. Для надежности удаляем старый файл и тут же закидываем новый файл конфигурации. На этом установка завершена. Скрываем программу и отправляем файл с рабочего стола в корзину. Заходим в игру и смотрим, что у нас получилось. Зайдя в игру, мы увидим, что графика нашей игры изрядно преобразилась. Казалось бы, все установили, работает все отлично. Закрываем ролик и бежим играть. Но не торопись, братик, давай-ка рассмотрим еще пару моментов касаемо мода NVE. У тебя будет все ровно так же, как в данном ролике, до момента, пока игра не обновится. А как мы знаем, игра регулярно обновляется, и вот после обновления у тебя начнутся проблемы. Проблема заключается в том, что в моде есть исполняемый скрипт, который в свою очередь отслеживает версию игры. Доподлинно неизвестно, для чего это было сделано, но свои предположения мы оставим при себе. Давай разберемся, как обойти данную проверку. Открываем папку с игрой. Первое, на что стоит обратить внимание, у нас есть два одинаковых скрипта. В 9 из 10 случаев это вызывает вылет игры, так как файлы конфликтуют друг с другом. Удаляем один из них. Как правило, тот, что установился к нам вместе с модом. Теперь удаляем сам файл, который содержит привязку к версии игры. Файл называется NVE с расширением ASI. Удалив данный файл, по факту мы разрешаем моду запускаться на любой версии игры. Есть и небольшой минус в данном действии. Так как это исполняемый файл мода, в нем содержится еще и функция меню управления графикой. Меню, где вы можете управлять временем суток в игре, погодой и еще пару моментами. Но согласитесь, используя любой тренер, вы также можете настроить себе как время, так и погоду в игре. Так что думаю, не столь существенный минус. В целом, на этом гайд подошел к концу. Если вы внимательно смотрели гайд, то я вас поздравляю, вы хорошенько прокачали свой скилл в установке большей части модов. В ближайших роликах мы рассмотрим, как устанавливать прочие моды, а также моды, устанавливаемые в ручном режиме. Ссылки на материалы из гайда я оставлю в описании к ролику. Если у вас есть интересные идеи, о чем вы хотели бы увидеть следующий ролик, обязательно отписывайтесь в комментариях, с радостью почитаю. Не забывайте о нашем телеграм-канале, а также телеграм-чате, где мы регулярно разбираем различные проблемы с игрой. Отдельное спасибо передаю нашему администратору Эмилю. Данный человек всегда готов подсказать, как решить ту или иную проблему с игрой. Ну а я на этом заканчиваю. Не забудь подписаться на канал. Благодарю всех за просмотр. До новых встреч!